И привет-привет, я правда. Ну, я на третьей карте с замкашкой, вышкой. Ну да, у меня такие видосики. Если будет в день там пара видосиков, то хотя бы один, ну, я думаю, будет. И с замкашкой. Ой-ой-ой-ой-ой. Блин, даже если они сейчас золотые, я не хочу туда залезать. Это так далеко. Опа. Кашка там да, вот бот. Сейчас тут выйдет. Ладно, я перший на него вийду. Блин, потепочку зажим поганий, ну ладно. Трена вообще поганий зажим по я сделал. Ну, блин, так получилось. Все равно не бухаляк. По больше серка ему так сей. Там было я лучше бы, по не попал. А, я зол тоже, окей. Ну я не знаю, бежать на радку или. школу. Ладно, давай быстренько. Сейчас зачистим школу. <свес> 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 И народку. Все, я вроде бы начинаю. Тихо, вот, И... Убери все эти почки. Тип... Типочки вообще ноль. Ну ладно, вот два было. Ну. Такие еще. А ну если так делать. Блин, я не крил. Подышали. Ладно. Что, бежать на рад все-таки? Окей, окей, ладно. Наверное, все-таки побежу на Ладно, что я до 20 минуты все зачистим. Всех. Я 20 минут, это все равно как-то долго. Хотя, в принципе, это лучше, чем провести сами 10 минут, так я на 20 минут буду на радке. Не, если я сейчас приду на радку, то лучше все время опа. только один патрон, вроде бы, у меня засадил. Только еще. Ну, я не думаю, что я с какой... С какой Блин, бот. А куда он побежал? Это вообще нормально, что бот так вот бегает? сюда ну это, конечно же там кашка ладно теперь буду проверять и почки было все-таки наверно проверить то типа якого я не захотел проверять а тут так-то нормально патроны навалил ладно, ну, рюкзачок нафиг не надо. А, так подожди, что я туплю? Так вот. Так вот. Так вот. Все. Я хочу сказать лично у ну, меня не, не отлично теперь отлично блин я 6x даже не скрытым. капец Сейчас на меня типы за всех краев нападают вот тоже ну что ты, ты не выглядишь О-о-о, красный. Ну, ты думаешь, Лев таки Ну да. Добежу. Добежал. Да тип. типа. кстати. Як не вовремя интернет почеркнул. Пойдем в другой тип, смотрю, сюда. для крыс. Ё-моё! Что в катки творится? Это еще вроде бы полубомж, блин, двух шестерку. Тут бомж пришел. Там еще типочек. Я шо, блин. Ну, не чувствуем, короче, в ям. Да у меня какой есть... В каждого типа, не знаю. Ну что, не знает ты? Хотя он не знает, в принципе, да, я, но... чтобы ты эти Капец. И там еще, вроде бы, жить, да? Да что за загадка, ⁇ -мо ⁇ На каждом типу, на каждом шаге. А як, я, ну типа, як понимать это видео? Як это понимать? Я понимаю, что... Шо... Это не самое большое килив, типа, с чем, ну, сколько я сделала закладку. закатку. Ну, точнее, за все свои видео. Ну... Но... Блин, чтоб за... Чей за заспомнился? За такое короткое время, но ну, вы бачите, одну типочку бываю, моментально другие приходы. Да я уже оцього... типа. Я або... пытался. Ну, типа, ты что, дивився на меня я уже Хотел по стрелять, но я перший. Все, він, фиолка. Ну, могли, блин, чтобы хотя бы стипочки нормально сыпало. То, сколько время тратю Ну, Ой, используй, ну, ладно кашка лучше на шестый шлем. Капец. Это просто капец. Так, такие катки на болото интереснее, в принципе. Хочу просто на радке садить и ждать. Хоть там сейчас, наверное, идти почек. Я сюда приду, им почти вся золотая, и его убью, и все, и на выход. Правда, это в лучшем случае. Но... Я надеюсь, в лучшем случае и буду все. Ну да, тип нарадки. Только вопрос, на какие минуты и нарадку пишу. Это уже прям, вот прям вопрос. Но ну, я надеюсь, что здесь на 25 я сейчас какие-то вратка сгудал. Но проблема просто в том, если не с самого начала катки на радке, то сейчас индулуты там последний кейсики. Пока я прихожу, все, он вызывает фларку и улетает. Просто если, типа, флайерка, и он золотав, ну, типа, даже 75% врат, как мы не себе бачить, то бата типичность сразу валит. Ну, ладно, будет 8 типочек. Ну, и еще один у меня Ну, 9. Но все равно, в такие тайминги, что одна типочка бывает, сразу другой. Тут, тут у все золото. Вообще я не услышал выстрел. И он не свалил, потому что у него флаерки. Он может, может флаеркой и вызвать я и воды. Тут злито. Привесила так вот собаку. Стикрой надо дать капец. Вон, надеемся на лучшее то, что он не на крыше. Если он на крыше, все. Всю катку я сто процентов сдох. Ладно, перед вопросом. Нож, вода. Ой-ой-ой. Что она получится сейчас сложно -то сложная точно. Ши на крыше, блин. Что мы не делать? Ну, просто, смотрите, просто вот тут сейчас... Ой-ой-ой. Чем больше он мне даст э, хп, чем больше он будет выглядывать, чтобы типа, меня добить. Так, я сказал, у него самая лучшая позиция, то что... Все, мы на брони соглас. Все, Вал. Надо какая-то другая тактика. Ну там, в той стране. Что мне делать, капец? Вроде бы в него раскидаешь, на ну, Ой-ой-ой, -ой. ну вы понимаете просто, как я. Там просто тайминг сработал, можно сказать. 그러니까, что я знал, что мы well,, так сделаем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Блин, у меня, у меня все сплять, но я себе кричу тут. Сейчас разбудюсь их, будут зли потом. Но, блин, на ней степочки мне так так насыпало. Смотри, она всегда так сыпала, блин. А степочки мне. А тут просто... Ты даже на вашу шарратка. Ну, вы понимаете, это full 6. Просто full 6, типа. Щей. Первый раз на этой карте бачу э, вот сей дневник. Не, знаешь, что это не вон упадала, но не на этой карте. Там штурм на 5, ну, блин ровно в 6, типа. Ой-ой-ой, в, ней, в ней еще прочность такая, ну. Типа, она не поломана. Отлично. Это за Так вот. Мне еще поместить шлем маки, броник. Сейчас э, сделаем вот так вот. Чтобы без избранника. Чуть-чуть по-другому сделать вот так вот. вот эм, а так. Ну вообще ничего не хочется выкидывать же. так я еще и на начищенных его. Так вот. Был. Так, вот так можно выкинуть. О. Ну ладно, чуть-чуть еще. так вот. Фух. Это было мощно. Андрей, у него прям дуже классная позиция, прям. Но у меня за, с моей, ну, с другой стороны, и у меня хорошая. С другой стороны, у него хорошая, ну. Типа, если, ну, как подивиться, и в него она, ну, минус тоже великий есть. Что... Типа, плюс у него там и пространство бат и так далее, но... То что, плюс, то, что плюс у меня, у него минус. Так, это то, что... Типа, я в любой момент, в принципе, в принципе, то он может залить зарядкой, А вин нет, если я их буду так вот держать. Он не убежить. Ну, у него там и порочность, и все было. Просто не понимаю, просто я ему оставлял мало хп. Точнее, еще вин мне оставлял мало хп. И тогда... Вин даже не, не на меня пушить. Ну все, на выход или убиваем. Ладно, убиваем. Убью вас, хорошо. Сейчас патроны из нашей кипочки возьму. Я не знаю, что у меня там тоже как бы иногда и снимал, и фул 6, да, это было. И что у меня, меня все снимали. Но с меня это одно дело. С меня, конечно же, всегда там Фулл 6 просто снимать. Но с типочки, ну, степочки. Ну, степи. Это, блин, чтоб фулл 6 сняли. Це просто ё-моё. я оставляю нейлоновые ремни. И беру патроны. Потом, если с босса будет что ну, типа, что вообще не говорится. Чего я его не беру, конечно же. Вертаю, забираю не деревни. Ну, я думаю, ну, хотя бы 6 4 просто так возьму. В итоге у меня 12, а не весь хештоник. Ну, был я вообще до нас степью. Еще на одного больше, чем у меня же это -то точно. Че его не видно вообще? А, ні, воно. Ну, я понял, що я його не буду всю за станцію бувати. Коли я сюди буде перебігать ховатися. Хочу, що він ровно на мене біг. Тоді, вообще урон отличный просто. Так, коли ровно на мене біжить босс. Да его так заарть і стать біля нього не близько, но і недалеко. Сейчас я... О, все, бачите, я кину так, еда на Вот так вот можно убивать. Но он уже ховается, значит буду сейчас стрелять. А, нет, блядь, в него уж хп. Патроны вообще все бывают. Укадаем, укадаем. Так, что за ним? Фиолка, блин четвертый шлем. Ну, все, на выход. ну, в общем, я вроде бы степочки вот так выносу. Вроде бы. Цветов было соло против <с От А, в соло так. Ну, просто, ну, типочка фул шесть. Шестый броник, шестый шлем. Шестый рюкзак. Не зря я с ним так э, жестко файтерс. Просто не зря. Ну, твалям. Чистыми там даже, я думаю, 1,5 не набирается. Ну ладно, может набирается, но здесь 1,4. А, ну 9 игроков. Жетонечки в 11. Ну, бывают 9 игроков, я тоню именно из игроков, если не брать чужих жетонек. То 8, то, что я последнюю типучку, можно сказать, то, что я самая первая, когда его убил. Я не залутал. То, что, блин, до него так далеко было идти? Ну, нафиг, я подумал. Так. Мне просто хочется показать, что будет на продаже. Скидываем. Ну, даже, вот, прикиньте, даже один один. Даже не один два. Конечно, эти почвы заутал. Допустим, с вами четыре слитка можно просто положить Хей. Но самое главное, все. Самое главное, что плюс фул 6. И плюс еще и Еще шлем. Фул 6 плюс шлем. Плюс мкашка лучше. У меня так то улучшенных. Богато. Сколько штук? Ну да, ровно 10 штук. Ровно 10 улучшенных МКшек. Может, с друзей меня якусь, там обвиняю. На какую-то просто пушечку. Так вот такого нормального. Ну, все, в принципе. На сегодня, я думаю, можно заканчивать видео. С вами был Краб. Подписывайтесь, ставьте лайки. Ну и пока-пока.